Фен Dyson Supersonic HD08, производство Малайзия, в синей расцветке, максимальное качество исполнения, мощность 1600 Вт, 3 режима скорости для бережного, для быстрого высушивания и для укладки, 4 уровня температура воздуха, 30, 60, 80 и 100 градусов, все надписи Dyson, кабель питания 2,7 метра, также с гравировкой Dyson, инструкция, каждый фен идет в фирменной коробке, 5 магнитных насадок, насадки плотно прилегают и не спадают во время использования, съемный фильтр. Фен Dyson — это идеальный выбор для тех, кто ценит качество, эффективность и удобство в уходе за волосами. Это и другие расцветки доступны к заказу в нашем магазине.